Что делать их смену, когда нет ветра? Прогулки на свежем воздухе и созерцание красот родной природы. Вот такой вот лесок. Очень красиво. Вообще такая сказка. Ну вот советская действительность. Проезд запрещен. И, конечно же, добро пожаловать. Это широко известное в узких кругах местечко, называется Ржавый город. Вот и ежевичка у нас тут поспела. Кислая, но вкусная. Дикая местность, постепенно завоевываемая туристами. Оп. Никто не упал. Вот можно взять в аренду велик и почесать. Да. Можно на подножном корму прожить все лето. Красная смородина. Ну, понятно, что здесь все дикое. И все кислое. Здесь уже спелый есть. Но я на самом деле не очень люблю шиповник. И вкусный, но вот он из-за того, что внутри эти волосики. Но в чай хорошо. Алыча практически поспела. Хорошо. А это другой сорт. Попробуем, ну как. Еще не созрела. Еще не созрело. Ну да. И царица местных полей облепиха. Она так называется, потому что она вся облепляет ветки. И из-за этого ее тяжело собирать. Сама облепиха мягкая. А когда отрываешь от ножки ее, она дает сок. Поэтому ее по-другому немножко заготавливают. Кислятина. Сплошной витамин С. Все, что невкусно, все полезно. О, яблоки. Прям красные. Ну, мелкие, да? Ну, вот пока есть. Зато Ну, я сейчас попробую достать. Ой. давай держи. Держи. Спасибо. Ну, пробуй, что. Вкусно. Ну как? М-м-м.
Хорошо. Блин, хорошо. Для тех, кто любит пиво, вот так растет хмель. Чтоб знали. Правда, я не знаю, как его использовать в пиве, но знаю, что хмель и солод. Вообще, как бы, не знаю, он так, наверное, что-то с ним надо предварительно делать. Не пахнет вообще ничем. Но пробовать не буду. Посмотрите, какой широченный пляж. А пока ты на этот пляж идешь, столько подарков от Балтийской косы получаешь. Просто немерено. Белоснежный песок. Ну, не так, чтобы он совсем белоснежный, но мягкий. Мягкий, мелкий. Отличный заход в море. Немножечко камней на входе есть, а дальше дно песчаное, мелко. Вообще красота. Балтийское море выносит на берег янтарь. Ой, убегает. Убегает. Камень легкий. Ай, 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 ай. Камень легкий, поэтому его выносят с моря. Янтарь попадается разного цвета. Бывают вот такие почти белые кусочки. Бывают с красноватым оттенком. Бывают темные, почти черные. Но иногда море преподносит тебе вот такие подарки. Это уже достаточно крупный янтарь. И может быть там внутри есть какая-нибудь муха. Ну, для этого его надо обработать, посмотреть. Обычно обильный урожай янтаря, ну, не эстетично, зато правдиво. Обычно большой урожай янтаря выносит море вместе с мусором, водорослями, щепками, палками. Но сейчас давно уже нету сильного ветра с моря, поэтому находки нечастые, и в основном остался только мелкий, крупный весь собрали. О, вот такая вот песчинка. Вот так его ищут. По-моему, еще один вот этот. Да. Вот так вот. За лето можно собрать несколько килограмм. Одна из прелестей пляжа Балтийской косы то, что здесь мало народа. Сюда очень добраться хлопотно. Поэтому пляж достаточно пустынный, хотя качество пляжа очень хорошее. Около берега плещется мелкая рыбешка. И вот в этом сезоне подошли медузы. Они такие фиолетовые. Вот такие вот они. Видно? Немножко видно. Желлифиш. Они не жалятся, а просто живут. Там еще одна. Ой. Никто не догадается, что я сейчас сделаю. Я уже снимаю. Приготовление льда в яхтенных условиях. Ой. В жаркую погоду самое то. Дай мне лоточек, Ольга. Вот тот я высыплю. Отлично. Ой.
Что делать их смену, когда нет ветра? Жарить колбаски. Что? Жарить колбаски. Колбаски, колбаски. Распаляем. Отлично. Нагреваем. Ждем, когда поднимется температура. И приступаем к приготовлению завтрака. Вернее, к приготовлению мы уже приступили. Нас ожидает купнение, потом возьму. Купаты в духовке у нас булочки готовятся. Что у нас еще, Ольга, будет? Огурчик. Огурчик. Это хорошо. Ну, соус. Ну, соус. О, надо рундук закрыть. Мясо сейчас доходит. Кабачок. Золотистый. Баклажанчик загорелый. Так, что у нас с колбасками? Это, ну, конечно, горячее сырым не бывает, но я бы чуть-чуть еще подержал бы. Подаем к столу. Оп! Что у нас там еще? Булочки. Горячие. Отлично. Оп. Приятного аппетита. Вкусненько? Очень. Ваше Величество. Подожди. А те другие? Одна даже плевалась. Это подружки невесты. 33 удовольствия. Вы мешаете мне думать.